Да, приятно. Не, нормально. Сейчас он... Как тебе клюет за язык? Слишком красивый. Индюшка научилась, из рук тоже есть. Боялась. Это ее дети научили. Дети супер наглые. Всегда же так, родители боятся, дети бегут, а родители за ними. Ай, ладно, чтоб дети были. Мясо. Я, говорит, это ел. Я, говорит, это хочу травку красненькую. Ну, София, ты чё? Ой, у них такой жесткий смех. София, не делай так, ладно? Ладно. Ты отломишь им шею, все. Треснутый? Да. Где? Вот тут трещина. Нет, не может быть. Он бы уже умер. Ну не трогай ты мою красную ниточку, пожалуйста. Я тебя прошу. Он говорит, зерна я наелся, я сытый. Мне только красную ниточку и надо. Эти мои пальцы клюют. Правильно, мясо хотят. Он пусть клюет.